Так. Так, смотри, что надо. Здесь вот этот повыше. Провод мешает. Тогда же делалось у нас уже. Так, во. Во. Да. Смотри, чтобы он крепко так. Сидел. Вроде крепко сидит. Вот тут, конечно, зазорчик есть. Надо, наверное, чуть-чуть подвинуть его вверх. Вот так. Во. Все. Зайки мои. Отлимонтировали. Отлимонтировали мы. Телефончик спасли. Эфир. Да, Симба? Мокрый весь. В чем мокрый весь? Симбуня. Ты что такой грустный? Ты спать хочешь? Ты спать хочешь? Симбуня сегодня что-то накувыркался и задумался. Задумчивый, но все равно. Симба! Очень задумчивый. Шпачи. Да, он одеялка с Симбой никакой красивой. Да, у него вон симбики. Симбовая одеялка у Симбы. От бабы Лены. Да. Кази, мне, скажи, присылают подарки. Кази, да, пледики. Кази, о, сколько я пледиков уже какой созрал. Ты сонный такой. Ты такой сонный. Да. Скажи, что там такое? Чего там такое? Скажи, что происходит? Скажи, не понимаю я. Скажи, не понимаю, что происходит. Чего такой грустный, а? Симушка. Чего такой грустный? Думает. Такой грустный, а? Думает он. Чего такой грустный? Думает Симба, да? Лялька. Лялька с гривой. Гривастая лялька. Да, Симбунечка. Симбамбунечка. Деточка. Деточка, конфеточка. Кто там идет? Кто там ходит? Симбусечка. Привет, привет, привет всем, с кем не здоровалась. Привет, мои золотые, всех с прошедшими праздничками. С наступающим крещением. Да, Симба? Да, скажи, что такое, в чем дело? Скажи, в чем дело? Скажи, кто там ходит? Шутка серьезная. Да, скажи, вот, скажи, у меня есть мяч. Скажи, мячик, мячик, красный мячик. Ой, тетя Юля сама зазевала. Скажи, зевота, зевота, перейди на Федота, с Федота на Якова, с Якова на всякого. Говорит, тетя Юля, пошли играть в гандбол. Да, скажи, пойди, пошли играть. А дверца-то есть здесь? Да, дверца есть. Вылизывай. Симба сегодня чего-то прям действительно он сегодня какой-то грустный. Какой-то грустный Симба. Задумчивый. А? Задумчивый. Да. Задумался что-то он. Вот, умываки, умываки. Да? Глазеньки такие. Глазеньки чьи. Красивые. Чьи глазеньки. Ты будешь интервью нам давать, Симба? Мы когда-нибудь услышим львиный рык, а? Эй, Чебурашка. Чебурашка, Чебурашка. А видите, еще снегопад. Может быть, еще это на него как-то действует. Может, перед похолоданием лапки, правда, начали болеть. Может, неважно, себя чувствует. Пока вроде не хромает. По осени-то были моменты, когда температура падала, и он подхрамывал. Сегодня вроде нормально ходит.
Ну, как у Жиробаськина, блин, вообще. Вроде говорят, что Симба похудел, но нет, я что-то не ну, вижу. Вот когда его гладишь, вот живот, прямо чувствуется, меньше живот стало. Угу. Ну, заменьшил. Скажи, варюги весь мой жирок, скажи, у меня спенькали, да? Скажи, весь мой жирочек спенькали у Симбули. Я да? А? Ты будешь скакать сегодня, а? Будешь или не будешь? Или почесать маленького пупусика? Что хочет маленький пупусик Симбусик? Симбусик хочет водочки. Водички или водочки? Скажи, водички или водочки, скажи, пока сам еще не понимаю. Симба, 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 Симба. Симбуся. Тру-ля-ля. Вот что-то там прорывается звуки. Ага. Ау, Симба, ау, ау, Симба. Ау, Симба, ау. Прислушивается ау, к звукам. Ау. Ну-ка, станцуй ему что-нибудь хоть. Ау. Падишаха нужно развлекать. Ау, Симба. Нашего маленького падишаха нужно развлекать. Кози нужно танцевать при мне с бубнами, да. Чики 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 чики. Скажи, ну-ка, ну-ка, тетя Юля, танцуй. Скажи, ну-ка, танцуй, тетя Юля, танцуй. Дын-дын-дын-дын-дын-дын-дын. Дын-дын-дын-дын-дын. Дын-дын-дын. Так, куда пошла тетка? Куда тетка пошла? К Симбе сюда пошла, да? Куда тетка пошла? О, тетя Юля там фотосессию сделала Симбе. Да. Фотосессию. Кто там глазки закатил? Кто там глазки закатил? Кто закатил? Симба. Симба. Ой, какой красавчик. Кто? Такой вялый что-то. Давай жопку тебе почешем. Давай, пуньки-пупоньки почешем. Давай, пончики-пончики мои. Пупончики почешем. Давай. Давай. Давай погладим Симбу. Давай. Симбуник, давай. Давай тебя почешем. Что такое? Глазоньки такие, прям глазоньки. С ресничками. Ну. Ну. Что это за кот такой красивый? Что за кот такой красивый? Ну-ка, дай носик потрогаю. Ты носик не трогала? Холодный, мокрый носик. Холодный, мокрый носик. Ну-ка, подушечки лапок. Нормальные, теплые. Не горячие. Кто не знает... У животного, вот у кошек, у собак, температуру можно определить по подушечкам на лапах. Нос, когда сухой, горячий, это еще не показатель. Нужно обязательно потрогать подушечки лап. Если они горячие, то тогда нужно померить температуру. Вот, подушечки не должны быть горячими. Должны быть теплыми или холодными. Да? Просто он наигрался сегодня, у него грустное настроение. У нас снегопад. Вот, может быть, у него с этим связано настроение. Да, Симбуня? Такой красивый. Размазано немножко. Глазенький Симбуня. Он какой красавчик. Мячик возьмем. Да, мячик. За какой чудесный мячик.
То, что он тут с утра вытворял, не скажешь по нему, что он больной. Скорее всего, реакция на погоду. Так же, как у людей, немножко ты в хорошем настроении, всегда. Немножко спать хочешь, все спокойно. Бывает. Просто подустал, наверное, у него время поспать пришло. Да, Симба? Да. Время отдохнуть. Я же все-таки взрослею, становлюсь спокойнее. Ну, да. Да, становлюсь да, здесь спокойнее. Спокойнее стал. Вот так вот, да, вот так вот носик. Мой ледяной носик. Носик такой холодненький. Холодненький носик. Славный, да, славный носик. У меня глазки вон не мутные, чистенькие, здоровенькие. Взгляд тоже такой веселенький. Ой. Оп. Куда мячик покатился? Куда мячик покатился? Куда мячик покатился? Ох, он сказал, этот мячик. Да, он сказал. Все равно Лев играет. Лев играет. Да. Да, хорошее словосочетание. Лев играет. Хрым-хрым-хрым. Грустную мелодию сейчас вам проскрипит Симба на своем мячике. Вообще, скажи, я суровый челябинский лев. Ну, что вы хотите, чтобы я тут как этот хохотушка хохотал? Я все-таки лев, да. Из сурового Челябинска. Включил льва. Настоящего льва включил. Накувыркался. Все, теперь отдыхать лежит. Поспать, ну, ему надо. Они же вообще львы спят так-то много. Да, должен спать 20 часов в сутки. Да, чуть не все сутки, поэтому мы еще тут ходим, он скажет... Живот тебе здрасте, попа, Новый год. Ночью, наверное, спит он в основном. Да, конечно, ночью спит. Ну ты, когда ходим, редко видим, когда он спит. Он в основном не спит, когда вокруг него ходишь. А только выйдешь, мне кажется, он сразу спит. Ночью тут и Плюша с этим, с лордом песни поют. И это, как ее, Филимона тоже барагозит. Филимоша. Барагозит, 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 барагозит. Да, Симба? Да. Скажи, и ослики там еще вон за стеной. Прям такое львище стало, да? Львище стало огромное. Отсюда вот особенно, когда смотришь на него, у него такой прям профиль, ну и вообще вытянутое лицо, прям летнее уже. И прям лев. Да, мощь такая вытягивается, вытягивается. Красиво, еще гривка такая пушистая. Угу. Уже прям солнышко такое. Уже гривка-то вон какая длинненькая. По низу идет. Все длинные шерстинки. Красавчик ты наш. Красавчик. Лапку на лапку положил заднюю. Угу. Лежит. Вот так вот. Ну, спать-ки хочет. Спать и спать. Балю-баль. Спи, львенок, засипай. Рыбки уснули в пруду, птички уснули в саду. Только Симбуля не спит. Та-та-та-та-та-та. Даже не знаю, что. Та-ра-та-та-ра-та-та. Та-ра-та-та-ра-та-та. Вот сейчас тобой усни. Усни, усни. Вот не знаю, какие предположения. Можно сделать любые предположения. Может быть, и ночью не спал. Может быть, погода. Может, еще что. Да? Скажи, еще что, скажи.
Не хочешь сапожки? Теткины сапожки. Сегодня? На рыбалку пойдешь? Рыбачить. Симба пойдет рыбачить. Пойдешь? Две сапожки. Скажи, а мне надо 4. Скажи, и задние 49 размера. Да. Да? Большие пяточки у Симбочки. У Симбочки мои большие пяточки, да? Большие пяточки у этого котеночка. У этого котеночка маленького. Ребеночка. Укатился наш музыкальный инструмент. Наблюдает. Давай тебя почешем. Давай Симбу почешем. Давай почешем котенка. Котеночкину пузику почешем. Иди, зайди к нему. Почеши. Будешь очень меня обнимать, наверное. Да. Очень крепко. Я обнимаю, целовать. Крепких объятий. Симбиных. Какая у нас гривка. Красивая. Мне нужен, скажи, ладно, мячик. Ладно, поиграю чуть-чуть. Да. Да, чуть-чуть поиграю. Уже убежал мячик. Убежал, да. Убежал мячик. Ой, по зевушке. Спать хочет. Красавчик наш. Красотулик. О, какая у нас шерстка красивая, да? Да. Красивая шерстка. Знаю, что Симбу развеселит. Что ты даже веником не заинтересуешься, да? У него такое меланхоличное настроение. Угу. Меланхоличное. Давай лапку погладим, посекучим. Он любит вон с той наклонной лапкой. Просыпалки, что ли? Просыпалки? Просыпалки. Чтобы Симба ночью хорошо спал. Да. Чтобы Симба ночью хорошо спал. Да. Да. Зимне все равно нужно двигаться. Зато на праздники, скажи, никого не было. Да. Ну, 3 дня всего. Эть. Смотри, веник пошел.